17 августа, это отображено в библейском календаре. Но позвольте мне начать немножечко как бы с предисловия. Накануне, как Христос объявит преображение, Он начинает таких ряд, можно сказать, шокирующих заявлений, вызывающих такой резонанс в сознании учеников и слушающих. Вот, например, Христос стал им открывать, что Ему надлежит идти в Иерусалим, много пострадать от книжников, фарисеев и старейшин, быть убиту и в третий день воскреснуть. Это вызвало резонанс у Петра, и он начал прикословить, на что Христос указал ему, что он думает не то, что Божье, а что человеческое. Также он, обратившись к ученикам, ко всем остальным, Христос заявляет, что кто хочет идти за Мною, отвергни себя, возьми крест свой и следуй за Мною. Это значит, что значит взять свой крест? Это означает быть готовым переносить позор, унижение, страдания и даже смерть за Христа и Его учения. Отречься от себя – это настолько подчинить себя Слову Христа, чтобы эгоистичное «я» не властвовало внутри человеческого сердца. И следовать за Христом – это как бы вести тот образ жизни, какой вел Христос. Да? Не отдавать зло за злом, не ругательство за ругательством и все такое остальное, как вот учил Христос учение. Понимая, что сердца людей очень легко привязываются к материальным благам, к материальным ценностям, Христос опять делает заявление, что если даже человек приобретет все богатства материального мира, что есть, он все равно не сможет выкупить свою душу из ада. Поэтому всю жизнь посвящать для накопления богатства – это означает потерять душу свою. А вот кто потеряет душу свою ради Христа и Его учения, тот приобретет ее. И вот это заявление Христос делает еще одно, заявляя: «Истинно говорю вам, есть некоторые из стоящих здесь, которые не вкусят смерти, как уже увидят Сына Человеческого, грядущего в Царстве Своем». Текст, который мы прочитаем, это Евангелие от Матфея, 17 глава, с 1 по 13 стих. Но дополнять я буду деталями других евангелистов, Марка и Луки, которые тоже записали это событие преображения. Так что Матфея, 17 глава, с 1 по 13 стих. «По прошествии дней 6 взял Иисус Петра, Иакова и Иоанна, брата его, и возвел их на гору высокую одних. И преобразился перед ними, и просияло лицо его, как солнце, одежды же его сделались белыми, как свет. И вот явились им Моисей и Илия, с ним беседующий. При этом Петр сказал Иисусу: Господи, хорошо нам здесь быть. Если хочешь, сделаем 3 кущи, тебе одну, и Моисею одну, и одну Илии. Когда он еще говорил, вот облако светлое осенило их, и вот голос из облака говорящий: это Сын мой возлюбленный, в котором мое благоволение, Его слушайте. И услышав, ученики пали на лица свои и очень испугались. Но Иисус, приступив, коснулся их и сказал: «Встаньте и не бойтесь». Возведя же очи свои, они никого не увидели, кроме одного Иисуса. И когда сходили они с горы, Иисус запретил им, говоря: «Никому не рассказывайте об этом видении, доколе Сын Человеческий не воскреснет из мертвых». И спросили его ученики Его: «Как же книжники говорят, что Илии надлежит прийти прежде?» Иисус сказал им в ответ: «Правда, Илия должен прийти прежде и устроить все. Но говорю вам, что Илия уже пришел, и они не узнали его, а поступили с ним, как хотели. Так и Сын Человеческий пострадает от них». Тогда ученики поняли, что он говорил им об Иоанне Крестителе. Как мы читали, у Матфея написано «дней через 6». Лука пишет «дней через 8». Я думаю, что он включает тот день, когда было произнесено это заявление, что увидят ученики, некоторые стоящих, и начало того дня, когда они на горе Преображения, это уже происходило. Дело в том, что еврейское время исчисления, вот, допустим, завтрашний день начнется с сегодняшнего вечера. А мы сейчас живем по римскому времяисчислению, с 6 утра у нас начинается день. В свое время я даже такой сатирический рассказ слышал, когда 2 фарисея идут, видят
кошель с деньгами, а римские деньги, они были большими. Один наклоняется, чтобы взять, тот говорит: ты что делаешь? Сегодня суббота, тяжелее 2 виноградин нельзя поднимать. А тот говорит: ты не поверишь, вот там, где ты стоишь, суббота, а вот здесь еще пятница. Еще тень солнца не дошла, мол, не настал вечер. Вот, поэтому вполне здесь нет разногласия, а вот такое время исчисления. Иисус взял Петра, Иакова и Иоанна и возвел их на гору высокую. Высокая гора – это могла быть горой Ермон, высотой около 3 километров, расположенная примерно в 20 километров от Кесарии Филиппову, поскольку Иисус ходил тогда именно по этой территории. Матфея 16 глава, 13 стих. И когда они зашли на гору, Христос преобразился. Лука дополняет деталями, что перед тем, как преобразиться, Христос молился. И когда Он молился, лицо Его просияло, и стало как солнце, и одежды Его сделались белыми, как свет. А Марк сравнивает одежды Иисуса, что они были такой белизны, что никакой белильщик на земле не смог бы выбелить. Это было откровением славы Иисуса Христа, которое будет непременным атрибутом Его Царствия. Сияние этой славы исходило от лица Христа и от Его одежды. И вот явились им Моисей и Илия, с Ним беседующие. Лука дополняет, что Моисей и Илия тоже явились в сияющей славе. Они говорили об исходе Христа, который Ему надлежит совершить в Иерусалиме. В явлении Моисея и Илии мы видим, что и после смерти человек существует в сознательном состоянии. Исход или уход Иисуса с земли через распятие на кресте будет означать, что дело спасения Христа, людей от греха, будет завершено. И может возникнуть вопрос, и, наверное, он возникает, почему из всех ветхозаветных святых именно Моисей и Илия были удостоены присутствовать при этом событии. Вот высказывается предположение, что эти двое и ученики олицетворяли в тот момент все категории людей, которые войдут в грядущее тысячелетнее царство. Моисей, который ушел на небо через смерть, символизирует всех тех верующих, которые воскреснут из мертвых. В канун тысячелетнего царства Илия, взятый на небо живым, представляет тех, кто будет восхищен на небо живым. Ученики могут представлять всех новозаветных святых, и также они могут быть прообразом еврейского остатка, которые тоже останутся в живых и во второе пришествие Христа войдут в Его царство. У Марка и Матфея это не записано, но Лука дополняет происходящее события такими деталями, что Петр и бывшие с ним Иоанн и Иаков были отягощены сном. Это вполне вероятно. Дело в том, что они поднимались на высокую гору, 3 километра, естественно, устали, утомились. Плюс на высокогорье воздух разреженный. Я интересовался у человека, когда жил у меня на работе, работаю вместе с ним в высокогорье, от 800 метров уже начинается разреженный воздух. Человека в пот бросает, сонливость, зевает. Так что вполне они могли уснуть. И когда пробудились, увидели славу, то есть сияющего Иисуса, лицо как солнце, одежды как свет белые, и 2 мужей в таком же состоянии. Петр сказал Иисусу: «Наставник, хорошо нам здесь быть, сделаем 3 кущи, одну тебе, одну Моисею и одну Илии». Лука пишет: «Не знает, что говорил». Марк более детально описывает состояние Петра, ибо не знал, что сказать, потому что они были в страхе. И вот в этом состоянии, спросонья и в страхе, Петр предлагает сделать 3 кущи, то есть 3 шалаша. А с праздником кущей у иудеев издавна ассоциировалась надежда на наступление Царства Божьего. Это Захария, 14 глава, с 8 по 21 стих. Я зачитаю в целях экономии времени вот эти основные 3 стиха, 8, 9 и 16. Вот как они звучат. «И будет тот день,
живые воды потекут из Иерусалима. Половина их к морю восточному и половина их к морю западному. Летом и зимой так будет. И Господь будет царем над всей землей. В тот день будет Господь един, и имя Его едино. Затем все остальные из всех народов, приходивших против Иерусалима, будут приходить из года в год для поклонения царю Господу Саваофу и для празднования праздника Кущи. И вот Петр, видать, отрывки вот эти сопоставил, когда Христос говорил, что есть некоторые, которые не увидят смерти, уже увидят Его грядущего в Царстве Небесном, вспомнил вот это как бы ожидание какое-то и решил, что это уже царство настало. И предложил вот сделать 3 кущи. Также, несмотря на то, что Христос был центральной фигурой, центральной личности, Петр в своем порыве поставил всех на один уровень. И Лука и Марк написали, что он называл Христа учителем, наставник Рави, хотя накануне сам озвучил, что Христос Сын Божий. И когда он еще говорил это, вот облако светлое осенило их. Лука дополняет, что они устрашились, когда вошли в облако. И вот, чтобы дисциплинировать и направить их внимание в правильное русло, был глас самого Господа из облака, говорящий: «Это Сын мой возлюбленный, в котором мое благоволение, Его слушайте». Небесный Отец, как и при крещении, Иисуса снова засвидетельствовал о своем возлюбленном Сыне. И это небесное сыновство ставит Иисуса выше всех других людей, включая Илию и Моисея. Слова Его слушайте, означает, что надо сконцентрировать свое внимание на Христе и Его учении. Христос – единственный посредник между Богом и людьми. И Он явился на смену Моисею и Илии, которые исполнили предназначение им Богом дело. И теперь только Иисус является уполномоченным Богом представителем на земле между Богом и людьми. Никакие святые, никакие иконы, ничего, ничего нету, кроме одного Иисуса, посредника между Богом и землей. Это записано в Святом Писании, послании 1 Тимофею, 2 главы 5 стиха. «Ибо един Бог, един и посредник между Богом и людьми, человек Иисус Христос». Все, другого нету. Все 3 евангелиста описывают, что во время преображения ученики пребывали в страхе. Марк обозначает страх учеников, когда Петр предлагал сделать 3 кущи. Лука обозначает страх, когда ученики вошли в облако. Матвей пишет, что ученики устрашились, когда услышали слова из облака, что даже упали на лица свои. Складывается впечатление, что на протяжении всего преображения ученики пребывали в страхе и трепете. Да? Вспоминаются слова из Библии: начало мудрости, что, братья и сестры? Страх Господний. Слава Богу. И когда они лежали на земле в страхе и трепете, Иисус прикоснулся к ним и сказал: «Встаньте и не бойтесь». Возведя очи, они уже никого не увидели, кроме одного Иисуса. И когда они сходили с горы, Иисус запретил им, говоря: «Никому не рассказывайте об этом видении, доколе Сын Человеческий не воскреснет из мертвых». Марк добавляет, что ученики тут же стали анализировать слова Христа, спрашивая друг у друга, что значит воскреснуть из мертвых. Сознание у них теперь работало здраво. Они вспомнили Ветхий Завет, составшись на книжников, они задали Христу вопрос, что Илии надлежит прийти прежде, имея в виду, наверное, пророка Малахию, 4 глава, 5 стих. «Вот я пошлю к вам Илию, пророка, перед наступлением Дня Господнего, великого и страшного». Христос подтвердил слова учеников и сказал, что Илия уже пришел. Полагаю, здесь он имел в виду свидетельство ангела Гавриила Захарии, Луки, 1 глава, 17 стих, что сын, который родится у него, придет в духе и силе Илии. Но евреи не узнали его, а поступили с ним, как хотели, так и Сын Человеческий пострадает от них. И размышление над словом Христа помогло им уразуметь, что Христос говорил им об Иоанне Крестителе. И вот так, беседуя,
Иисус, Петр, Иаков и Иоанн спустились к подножью горы, где их ожидал народ и остальные ученики. Подводя итог и делая вывод, что можно сказать о преображении. Во время преображения ученики увидели Царство Божие в силе и славе. В такой же силе и славе Иисус придет во второе свое пришествие. Слова, сказанные из облака ученикам Небесным Отцом, актуальны и для нас. Нам не нужно делать необоснованных выводов, базирующих на наших каких-то эмоционально-религиозных переживаниях, а слушать Христа, слушать Его учение. Благая весть, которая записана учениками под диктовку Святого Духа для нас, это Слово Божье, это Евангелие. Оно должно быть нашим путеводителем по жизни. Это нужно нам для того, чтобы в нас происходило преображение в нашем сердце, в нашем сознании, как написано в послании к Римлянам, в 12 главе 2 стиха. «И не сообразуйтесь с веком сим, но преобразуйтесь обновлением ума вашего, чтобы вам познавать, что есть воля Божья, благая, угодная и совершенная». Это нужно для того, чтобы мы могли о себе сказать так, как написано во 2 Коринфянам 3 главы 18 стиха. «Мы же все открытым лицом, как в зеркале, взирая на славу Господню, преображаемся в тот же образ, от славы в славу, как от Господня Духа». Ведь нас, верующих всех, тоже ожидает преображение. Поэтому не будем ориентироваться на этот мир, а устремим свой духовный взор в небо, где восседает Господь Иисус. Ведь, как написано в послании к филиппийцам, 3 главы 20-21 стиха, наше же жительство на небесах, откуда мы ожидаем и Спасителя Господа нашего, Иисуса Христа, который уничиженное наше тело преобразит так, что оно будет сообразно славному телу Его. Вот такое тело, которое увидели ученики, преобразившего Христа, такое же тело Господь даст и нам. Силою, которую Он действует и покоряет себе все. Так что, братья и сестры, находясь здесь на земле, мы должны начинать преображение с обновления своего ума, познавая через слово Евангелия, которое и есть учение Христа, что есть воля Божья, благая, угодная и совершенная. А уж когда мы достигнем Царства Небесного, то Христос преобразит и наши уничиженные тела, так что оно будет сообразно славному телу Христа. Аминь. Давайте помолимся. Спаситель наш Иисус Христос, на горе преображения, Господи, Ты приоткрыл нам славу Царства Твоего, Царства Небесного. Слава Тебе за это. Помоги нам, Господи, преображаться здесь, на земле, через Слово Твое. Прости нас, Господи, наши падения, наши спотыкания, Господи, поддержи нас и благослови всех детей Твоих, чтобы мы могли войти в Царство Твое Небесное и получить такое же преображение нашего тела, нашего сознания, которое Ты нам обещал. Аминь.